я ботиночки со скрипом пойду на вечеринку погулять. Давно известно, что любовь вся липа, но словом надо пыль в глаза пускать. А у Тамары девчонок можно поиметь на шару, немного выпить, да и пожрать, ну и кого-то между делом отодрать. Подруги у Тамарочки все в теле, хотят интима и любви чуток. Свои мужья им дюже надоели, так что любой подходит без порток. А у Тамары девчонок можно поиметь на шару, немного выпить, да и пожрать, ну и кого-то между делом отодрать. Виагра лучший в деле том помощник. Бывает, что возможен секс с людьми. Раз ты пришел, считай, что ты заложник огромной чистой девичьей любви. А у Тамары девчонок можно поиметь на шару, немного выпить, да и пожрать, ну и кого-то между делом отодрать. А у Тамары девчонок можно поиметь на шару, немного выпить, да и пожрать, ну и кого-то между делом отодрать. А у Тамары девчонок можно поиметь на шару, немного выпить, да и пожрать, ну и кого-то между делом отодрать.